Газ для бытовых потребителей подорожал в 2,5 раза. Национальное агентство по регулированию в энергетике утвердило на ноябрь предложенный Молдовагазом тариф за кубометр в 11 леев 8 банов с НДС. Отметим, что НАРЭ никак не проверила расчеты Молдовагаза. Комиссия ситуации эксцепционали, având obligația de a achita pentru luna noiembrie. Комиссия по чрезвычайным ситуациям, учитывая обязательство полностью оплатить потребление природного газа за ноябрь, приняла решение о вступлении тарифа в силу с 1 ноября. НАРЭ была обязана подчиниться. НАРЭ повысила тариф, руководствуясь исключительно расчетами Молдовагаза. Новая цена предварительная, окончательная должна быть утверждена до конца месяца. Я категорически не согласен с тем, что следующий тариф будет выше 10 леев. Директор НАРЭ выступил против поэтапного повышения тарифа для бытовых потребителей. Это христианский подход, но экономически непрофессиональный. Если говорить о методологии расчета, мы не имеем права делать это поэтапно, ни при каких обстоятельствах. Но с социальной точки зрения это правильный подход. Напомним, переговоры с «Газпромом» о поставках газа начали поздно и долго не могли договориться с российской стороной. По данным НАРЭ, средняя цена, выплаченная Молдовагаз в первом квартале, составила $124 за 1000 кубометров. Во втором квартале она выросла до $541. По словам Штефана Крянга, предварительный тариф на ноябрь включает финансовое отклонение Молдовагаз на сумму почти в 1,5 миллиарда леев. Если бы мы включили тарифные отклонения в размере 300 миллиардов 197 миллионов в тариф только на 2021 год, цена должна была бы составить до 13 тысяч леев. Газовый тариф в сетях высокого давления повышен до 8 леев 33 банов за кубометр, в сетях среднего давления до 8 леев 64 банов. Это значит, что дороже может стать и централизованное отопление. Руководство термоэлектрика сообщило нам, что в ближайшее время определится с вопросом, будет ли просить о повышении стоимости гигакалорий. Сейчас она достигает 1120 леев.